Всем привет, с вами Сережа, и сегодня мы будем играть в Майнкрафт. Да. Так. Я какой-то мир выбрал. Я уже забыл какой. Я тут много всяких миров поставил. И тут у меня зависит. Фух. Вытянул. Угадайте, что это все означает. Это я построил карту. Найти ну, типа пока. Карт. Вот такая коротенькая карта. Давайте пройдем только. Попробуем пройти только финальный паркур. Так. Ну, типа, перепрыгнули. Потому что я не умею, я на 4 блока прыгать как и остальные да блин, ну что такое, я же прыгать хотела так надеюсь, вам хорошо видно, на этот раз я убрал кнопку Книгу на, на подставку типа. Да блин, ну ч такое? Финальный паркурник получится. Так. О, перепрыгнул. Перепрыгнул. И вот так вот я прыгнул в бассейн и прошел финальный паркур. Конец. Ну такая коротенькая карта, я, я так построила. Наслаждайся свободой, как 5, это дама версия паркур карты пока. А что в этих книгах написано? Правила не ломать блоки. Ну, короче, вы поняли это правило. Это за паркур отвечала моя сестра. Это немножко. Ну, не за весь, конечно, а за первый. Но... Да. Вон какая красивая гора. Какие красивые горы. Все такое красивое. И... и напишите в комментариях, понравилось ли вам то, что я построил. Ну и что? Всем спасибо за просмотр. Надеюсь, вам понравился этот ролик. Всем удачи, всем пока.